Всем привет, ребят! Давно не было ролика. Решил записать коротенький ролик про то, как избавиться от накипи в чайнике. Это очень легко, и нам понадобится только лимонная кислота. Эта штука должна быть как зеркало, но, блять, она такой не является. Там с края видна толстенная корка. Берем примерно столовую ложку лимонной кислоты. Заливаем немного воды, примерно вот так. Ставим чайник на базу и включаем. Чайник у нас закипел. Теперь, не теряя времени, просто зажимаем кнопку, держим. Пока в чайнике есть вода, он не сгорит. Температура там не будет превышать 100-120 градусов. Пусть побудет так секунд 30. Я думаю, достаточно. Чайник докипает. Так, я уже отсюда вижу, что у нас уже почти зеркало. Не знаю, видите ли вы это или нет. Давайте сольем, посмотрим, что у нас получилось. Вот, я промыл чайник. Можем видеть то, что здесь уже процентов на 95 уже все гораздо чище. Лимонная кислота нержавейку не берет, а накипь съедает. И остается практически чистый чайник. Несколько лет назад у нас в городе поставили новую очистительную станцию и практически по всему городу провели полипропилен. Это практически полностью побороло ржавчину, но от накипи это все равно не спасает. Все, ребят, вот такой коротенький ролик у нас получился. Я надеюсь, это кому-то помогло. Если боитесь за свой гастрит и не хотите, чтобы там оставалась лимонная кислота, просто промойте это слабым раствором пищевой соды. Кислота уйдет. Все, ребят, подписывайтесь, ставьте лайки, заходите в группу, ссылочка будет в описании. До новых встреч!